Да, с этим окошком, значит, тут все сделали. Доставил он вверху, внизу, все отрегулировали. Вот. Но, что я вам скажу, то потом расскажу. Вверху там проблемка. Подклеили. Суперклей для пластика. Но оно не держит, потому что вот потому он и вылетел, вот этот верхний прижим. Здесь по-хорошему, ну я проверил, все затягивает, все зажимает, все отлично. Вот, но посмотрите, я бы сейчас деньги не тратил, если зимой будет поддувать вверху немножко, тогда надо менять вот этот средний импост. Он там стоит ту ерунду, но чтобы его поменять, это вот разбирается, стеклопакеты снимаются, поперечные вот эти импоста снимаются, меняется этот длинный, выкидается, назад все собирается. Ну, посмотрите, если зимой дуть не будет, значит хорошо.